Почти полторы тысячи детей в нашем регионе имеют диагноз детский церебральный паралич. При этом в Волгограде сегодня нет центра реабилитации для таких пациентов. Чтобы изменить ситуацию, в области реализуется проект «Верю, люблю, надеюсь». Его организаторы издали календарь с рисунками детей с ДЦП. На собранные от его продажи деньги как раз и планируется открыть специальное учреждение. Благотворительный проект поддержал известный актер Гоша Куценко, и на встрече с журналистами он признался, что хотел бы увидеть воплощение идеи Волгоградцев и в столице. Материал Анжелики Антипиной. Боль, тревога и радость, смешанные с красками. Некоторые картины дети с ДЦП писали руками и каждую сердцем. Несколько десятков их рисунков собраны в календаре на будущий год. Лучше отбирал заслуженный художник России Андрей Выстропов. Так региональный проект «Верю, надеюсь, люблю» обретает плоть. Начинался он с разовых акций праздников для детей с церебральным параличом. Их в Волгограде и области сегодня больше 1300. Причем за последние два года мы говорим, что отмечается достаточно резкий рост увеличения количества детей детей с э, органическим поражением центральной нервной системы. То есть ежегодно примерно 13% – это прирост. Ребенок с ДЦП – это почти всегда неработающая мама или бабушка. И всегда история преодоления. Дорогие лекарства, упражнения, массажа, оборудование. Список действий на долгие годы. А в Волгограде до сих пор нет центра физической и эмоциональной реабилитации для тех, у кого церебральный паралич. Мы сегодня рассчитываем с помощью журналистского сообщества прирасти и союзниками, и спонсорами, и просто неравнодушными людьми, которые будут рассказывать об этих проблемах. С обратной стороной диагноза актер Гоша Куценко знаком лучше, чем можно представить. Он учредитель фонда «Шаг вместе» собирает средства для детей с ДЦП. Про таких, как они, собирался снять фильм. Но даже дописать сценарий пока не получилось. Такие страдания трудно выразить. Близкий друг актера, кстати, страдает тем же недугом. Он поднимает мой моральный боевой дух. Он не улучшает настроение вообще и один из редких людей, с которым просто хочется общаться. Вот. И я бы с удовольствием сыграл бы его в кино. Вот, может быть не о детях, а вот а уже о взрослом человеке, состоявшемся, который поднял себя из у него был он был в таком тяжелом состоянии, и он прошел так свой путь очень достойно и доблестно. Пожалуй, стоит снять кино про ДЦП без прикрас. Пусть не массовое, а фестивальное, документальное. Загорится идея Гоши Куценко к середине пресс-конференции. Вот и волгоградские инициаторы проекта «Верю, люблю, надеюсь» так прониклись в проблемы, что написали стихи к рисункам в календаре, заодно объяснив, они не инвалиды, а просто иные. Невероятно трудно ему по земле шагать. Когда отнимаются ноги, взамен предлагают крылья. Задача для нас без крылых его научить летать. Домашние животные, виды из окна и сказочные персонажи дети с ДЦП нарисовали для календаря то, что им хорошо знакомо, ведь их жизнь в основном протекает в пределах дома. И это нужно менять, говорили участники пресс-конференции, ведь для людей с таким диагнозом все самое сложное начинается, когда детство проходит. Здесь такой есть рисунок, здесь я видел его, обалдел. Такое очень грустное произведение, одинокие. Волк. волк да на краю обрыва вот. в фиолетовом вообще в таком в каком-то адском небе и, и воет на, на, на желтую яркую луну вот на, пожалуй вот это это их жизнь сегодня. Изменить такое ощущение жизни как раз и надеются благотворители. Календари с детскими рисунками станут лотами на специальных аукционах. На вырученные деньги в Волгограде собираются открыть центры реабилитации для людей из ДЦП. Эту идею Гоша Куценко обещал украсть, чтобы издать похожие календари в Москве. Туда же он возьмет с собой несколько волгоградских экземпляров. Столичные знакомые актеры смогут приобрести их и таким образом помочь детям встать на ноги во всех смыслах. Анжелика Антипина, Александр Шишин, телекомпания «Ахтуба».